На Початку серпня цього року прем'єр-міністр українського уряду Микола Азаров побував на Сумщині з робочим візитом. В обласному центрі високопосадовець взяв участь у церемонії вручення ключів від квартир у новій десятиповерхівці на вулиці Кавпака. Завдяки державним програмам, доступне житло та програмі іпотечного кредитування під 3% річних квартири в цій новобудові змогли придбати 32 сумські родини. Нове житло ми беремо на основі соціальної правіти програми Доступне житло». Благодаря этой социальной программе нам удается реш... решить жилищный вопрос, который большая семья, в общем, решение этого вопроса. Без социальной программы доступной жилье, данную проблему могла бы остаться только, так скажем, в ну, мечтах. Благодаря ней, ей, этой программе, Значит, мы сегодня получаем квартиру и жилищный вопрос, который у нас стоял. В общем, решается. Какую квартиру получаете? Мы получаем двухкомнатную квартиру. Для себя или для детей? Ну, у нас семья большая, поэтому быстрее все же для детей. Для детей. А скажите, такой нескромный вопрос. Даже при том, что это социальное жилье, все-таки, наверное, долго копили. Нет, ну, безусловно, это вопрос не одного года. Сбережения были не только наши, и детей. Но я должен еще сказать, кроме того, что социальная программа, большое спасибо и будивоенной компании. Компании Федорченко. Почему? Потому что она активно включилась в эту программу и без поддержки этой строительной программы. Потому что социальное жилье – это правительственная программа, материальная поддержка. А вот чтобы реализовать это все, необходимо строить качественный срок. Да? Поэтому этот дом красный, который побудован, компания Федорченко, я должен сказать большое спасибо ему, компании и всем. Сінкам, які працюють в цій компанії, тому що вони в місті суми роблять найбільше. Самого... Діла. діла на сьогоднішній момент. дякуючи державній програмі Доступне житло я маю квартиру, я маю нові надії, я маю а, рухатися вперед з гарними емоціями, почуттями. Дійсно, прекрасний будинок. Дійсно гарно побудований і хочеться подякувати звичайно в даний момент нашого забудовника компанія Федорченко, яка дійсно є професіоналом, дійсно збудувала для нас ошатний світлий приємний будинок. Та я думаю, що всі жителі цього будинку будуть щасливими в майбутньому. Будинок на вулиці Ковпака 41А за півтора роки звели спеціалісти будівельної фірми Віктора Федорченка, оглянувши квартири, глава уряду та посадовці міністерства регіонального розвитку дали високу оцінку роботі будівельників Сумщини. Квартира така, такої готовності, яка е, дозволяє от завтра мебель завозити і жити. Хорошо це, да? Хорошо. Я помню свою першу квартиру получил ще в совєтське время. І не на полгода. занимался ремонтами. Тут этого нет. И за это строителям спасибо. Первая, так сказать, ласточка в сумах, это реализуется программа «Доступное жилье». И по доступным ценам, на хороших условиях люди получают квартиру. Так это не так. Программа «Доступное жилье» будет и дальше реализовываться. Почему? Потому что нам надо оживить строительный комплекс. Туда надо влить и деньги, и государственные деньги, и деньги тех людей, которые будут получать квартиры. Вот почему так важно эту программу запустить. А на будущий год, Юрий Павлович знает, у нас в планах стоит реализация программы индустриального жилья. Главная наша задача, еще раз подчеркиваю, это создать условия для того, чтобы росли наша промышленность, строительство, Два года назад 90% строек стояло, было заморожено. Так или не так? Вот. А сейчас мы запускаем эти стройки. А как тяжело их запустить? Сумщина на сегодняшний день работает в двух президентских программах. Это программа 30 на 70 и программа 3% кредитов. Так получилось, что в Сумах был подписан самый первый договор на трехпроцентный кредит. И так получилось, что самый первый дом, который мы открываем, он тоже в городе Сумы. Это очень приятно. На сегодняшний день из 250 кредитов, выданных по всей стране, но мы только начали эту программу, 25 кредитов выдано в Сумской области. Благодаря губернатору, благодаря заму губернатору, благодаря застройщикам, которые сегодня не побоялись рискнуть и пойти в эту программу, хотя цена квадратного метра ну, не самая большая. Мы сегодня осмотрели уже готовые квартиры. Скажите, пожалуйста, впечатление вот от качества строительства, от применения современных материалов? Готовы ли сейчас строители вообще выполнять государственную программу по доступному жилью? Дом вполне соответствует требованиям к доступному жилью. Неплохая отделка. То есть, в принципе, у министерства к дому претензий нет. Я думаю, что у жильцов их не будет тоже. Сам засновник і керівник компанії нині розповідає про суть нових державних житлових програм. Впевнений, це вихід для сотень і тисяч людей, які за немалу плату десятиліттями орендують житло без надії на власну домівку. Приїзд, допустим, прем'єр-міністра був продиктований тим, що Сумська область являється лідером програми президента по доступному життю. И когда премьер-министр действительно приехал, посмотрел, как наши строители работают, как мы строим, он дал высокую оценку нашей работе, что действительно у нас настроена работа, что мы включились полностью в программу президента, и, собственно говоря, у нас получается, в Сумской области получается. Действительно, вот эта программа «Доступное жилье» Вона, собственно говоря, необходима нам, роботодавцям, для того, щоб в конці конців ми могли наших людей обеспечити житлом. Якомога швидше відродити інтенсивне житлове будівництво, значить вирішити в Україні цілий комплекс актуальних проблем. Програма Доступне житло, вона, собственно говоря, необходимо нам, работодавцам, для того, чтобы в конце концов мы могли наших людей обеспечить жильем. Если по статистическим данным сегодня около 7 миллионов работает украинцев за границей, у нас практически нету квалифицированных рабочих кадров. они просто уходят так? нету жилья, нету заработной платы, нету работы и мы скоро останемся полностью без рабочей силы. И вот видимо вот эти факторы, которые сложились в экономике, это не только в строительстве, это во всех отраслях народного хозяйства, как говорится, вынудили правительство, президента принять именно такую программу по доступному жилью. Что она собой представляет? Есть два направления этой программы. Это программа, где кредитуется по 3%, а 13% компенсирует государство банкам. И вторая программа – это 30 на 70, когда 70% человек вносит в, как говорится, своих денег при покупке жилья, а 30% дарит ему государству. Сейчас, собственно говоря, большой спрос на эту программу. И вот на сегодняшний день у нас примерно 100 человек, 100 человек записано, записалось именно под эту программу. Мы не готовы, допустим, внести 70 70% своих сбережений и 30% даются государству. Что касается э, э, ипотека под 3%, она идет ну, еще так очень слабо из-за того, что народ ну, еще не верит, как это, а вдруг вот поменяется власть, а вдруг что-то там изменится, и вот, вот эти придется платить 16% полностью. Хотя вот, правительство заявило, что вот при, в новом бюджете будет заложена постоянно эта строка и будет, собственно говоря, постоянно выделяться средства и компенсировать эту, эту сумму денег, которые нужно погашать, проценты. Когда мы отдавали дом по улице Колпака, там всего было 5 человек в этой программе. Да? Где-то 27 человек было по программе 30 на 70, 5 человек по 3%. У нас на сегодняшний день уже под программу 3% у нас, собственно говоря, есть около 30 человек. И люди каждый день подходят и интересуются, и, собственно говоря, готовы работать. Как говорится, уже появилась уверенность. Доступне житло від держави до людини 20 серпня в Києві в українському домі відкрився форум, присвячений соціальним ініціативам президента Доступне житло. Серед запрошених будівельні компанії «Київміськбуд» та сумська будівельна компанія Віктора Федорченка. З ними спілкувались про важливість житлової програми міністр регіонального розвитку та будівництва Анатолій Близнюк. Експерти, представники банків позичальників. Ця президентська ініціатива це перший поштовх до. Індустріального масового будівництва житла, але в ринкових відносинах є пропозиція і попит. Ми сьогодні маємо десь 80% реалізованих по цій програмі квартир. Це якраз в Києві, в масштабах України. Основною вимовою участі в програмі доступного житла є перебування на квартирному обліку і потребування поліпшення умов проживання родини. Досвідчений будівельник Віктор Федорченко говорить, потрібно дуже швидко напрацювати пакет документів, які б перебрали цілий ряд перепон, які заважають і будівельникам, і людям. Ті договори, які представляють банками, вони собственно говоря, где-то в себя включает около 27 страниц. Представьте себе, как может человек прочитать вот целый том и разобраться в этом. И люди собственно, ну, не понимают вот эти. А простой, простому человеку вот эти термины, которые написаны банками, им вообще непонятно. Так что все, все это дорабатывается. Собственно говоря, при приезде премьер-министра и когда была вот в Киеве выставка, или, собственно говоря, когда демонстрировали именно программу «Доступное жилье», нас пригласили туда, значит, мы участвовали вместе с «Киевостроем». И я докладывал и министру регионального развития, какие нужно внести изменения в эту программу. И, в принципе, почти ежемесячно проходят изменения. И я думаю, что в дальнейшем вот эта программа, она будет работать, и народ будет получать, собственно говоря, жилье. Потому что другого выхода просто нет. Если кто думает, что, допустим, вот, вот эта программа «Доступное жилье», она, собственно говоря, это так вот, все, государство денег дает, все это так легко. Это очень ответственное, это очень... Такая, можно сказать, ну, сложная программа. Почему? Потому что вот для того, чтобы войти в эту программу, нашему предприятию нужно за свои средства построить примерно 70% объема. Вот представьте себе, если жилой дом стоит 40 миллионов, то надо 28 миллионов вложить, построить, потом подать заявку. Принимается постановление кабинета министров и тебя включают в эту программу. И деньги ты получаешь практически уже, когда дом сдан. Вот мы сдали пока-пока э, дом, так, и под эту программу только начали заходить деньги. По этой программе э, органы местного самоуправления должны предоставлять как говорится, бесплатно площадки. Но я вам скажу другое. Вот мы закончили дом пока-пока, да?